еще, да? Что, Лёва уже строит машинку. Мы с Лёвой сложили уже. Если она может тоже ехать вместе с паровозиком. Такая вот, видите? Поехали. А мама здесь. Ой, один подпирает другого. Сейчас мы оторвемся. У нас заправка, все. Пусть едет, пусть едет. Все, оторвались. Этот быстрее у нас. А у этого сколько груза, конечно, ему тяжело. Да, Лёв? Сколько тащить?